Ребят, всем привет! Появилась такая проблемка, как биение при торможении, вот именно четко с правой стороны. В принципе, смотрите, сейчас правильно показать. Получается, в моей ситуации самое первое это у нас сейчас износ направляющих для тормозных, вот, направляющих тормозного суппорта, вот, то есть они сильно раздут, надо покупать ремонтный размер, это первое. Также заметил износ, вот, например, взять тормозных дисков, вот кромка, даже кромка вот отпала, рубля тоже мешает тормозить. Желательно было бы, конечно, тормозный диск, ну, износ у него небольшой, но кромка есть, как бы тоже мешает, в принципе, нормально. В идеале, конечно, его, допустим, проточить. Итак, сейчас надо разобраться теперь с направляющими. Итак, вот направляющая, сейчас покажу, которая стояла. Сильный, конечно, люфт. Из этих направляющих могли подклинивать. И вот ремонтная. Как видим, ремонтная она намного лучше. То есть из таких, когда сильный люфт, может подклинивать вообще сам суппорт, его перекашивать, и он будет не тормозить, будет бить тормоза, не будет у вас, они даже нормально тормозить. Итак, пока меняем направляющие, ну, опять прочищаем желательно внутри. Я очисточкой внутрь прохожусь. Главное, чтобы он хорошо потом, мы наносим очистку, чтобы оно хорошо там внутри все подкисалось. Главное, что внутри я выдуваю компрессором вот таким, сейчас покажу, вот таким, снутри всю грязь, и собираем на место. Итак, я поменял только верхнюю направляющую, и уже биение пропало, но внизу еще видно, что как бы люфт сильный, поэтому меняем следующую нижнюю направляющую суппортом. Итак, в принципе, собрали мы наш суппорт. Суппорт, да, действительно намного стал, ну, люфт ушел, то есть он стоит уже на своем месте отлично, крепко, надежно. Единственное, что я еще предпринял, немного проточил болгарочкой каемочку, чтобы колодки лучше на место сели. Вот так вот у меня это получилось. Но это, как бы, я-то не рекомендую. Я так для себя решил попробовать, как оно, что оно. В дальнейшем эксплуатации посмотрим. В принципе, суппорт тоже не стучит. Поэтому следите за направляющими и за их износом обязательно. Что я перебирал, смазывал, но видел, что они изношены. Ну, как бы думал, что оно еще на какое-то время их хватит. Они действительно были уже подизношенные. В принципе, на этом все. Спасибо за внимание. Всем удачи. Не ломайтесь. Пока.